Я бы хотел бы сегодня внести некоторую ясность в ту конфликтную ситуацию, которая сложилась вокруг ресторана «Бакинский бульвар». Я хочу ее сделать по двум причинам. Во-первых, я являюсь адвокатом, который защищает интересы Шахназаровой, семьи Шахназаровой. Во-вторых, я знаю всю подноготную из истоков создания этого бизнеса. В 2003 году, когда на 28 километрах дороги Киев знаменка возле села Подгорцы. Шахназаров организовал свой бизнес, ресторанный бизнес под названием «Кавказская кухня». На момент появления Ахундова уже работало кафе, строился большой центральный зал. Они договорились, что будут вести совместный бизнес с разделением прибыли пополам. С 2006 года, когда практически уже бизнес процветал, когда этот ресторан, уже кафе Кавказской кухни было переименовано ресторан Бакинский бульвар и начал давать хорошие плоды, Ахунду абсолютно поменял свое настроение, свое поведение в отношении Шахназарова. Началось с того, что Ахунду начал вначале отстранять Шахназарова от участия в распределении денежных средств, дошел до того, что Шахназаров уже к концу 2007 года не мог даже знать, какая дневная веручка, куда какие деньги тратятся. Это делал беспредельно сам Ахунду. Видя, что действительно если конфликт назрел до такого момента, когда они совместно работать дальше не могут, они решили разойтись. Для того, чтобы разделить этот бизнес, были приглашены со стороны Ахунду и со стороны Шахназарова знакомые друзья, которые могли в последующем показать, что действительно оно было справедливо разделено. На тот момент Ахунду ничего не принадлежало, кроме подаренной Шахназаровым ему 0,3 гектара земли, на котором под последующим были размещены объекты ресторанного бизнеса. Было справедливо разделено бизнес таким образом, что арендованный шахназаровый чем у нас земельные участки 0,8 гектаров, вся эта инфраструктура остается Шахназарову. На 30 сотках, которые находятся, вся инфраструктура остается... Ахундову, и Ахунду должен был еще доплатить Шахназарову 500 тысяч долларов как компенсацию. Но, однако, в последующем они договорились, он ничего им платить не будет, и таким образом они разделились. По согласованию сторон был найден такое третье лицо, им был выход из Азербайджана Рустамо Джамал. Обуховская районная державная администрация распоряжение 21 квитня 2008 року про надание дозвол на разработку проекта и земли устрою. Это было дано Ахунду. Далее есть высновок экспертной оценки, державной экспертной оценки, высновок номер 778.08 от 7 липня 2008 року, где говорится, где запрещает дать этот перевод этой земельного участка и, выдачи державного акта на эту земельную часть. Это было 7 липня 2008 года. 8 липня вот это очередное распоряжение администрации Астринского за номером 1073 от 8 липня дает про затвержденные проекты и И после этого 12 числа июля месяца, то, то есть 8, от 8 липня 2008 года было это распоряжение, и 12 числа Ахундов имеет на руках державный акт, вот у меня он на руках, державный акт на ведение особистого селянского господарства. На том земельном участке, который находится на 49 лет в аренде у Шахназаровой, есть документы, которые подтверждают вот это нахождение. Вот у меня есть договор о аренде земельной делянки. Наняв двух вооруженных охранников заставляет Шахназару, очень названную Диарону, за 15, в течение 15 минут подписать 6 документов, которые написаны на украинском языке. Она по-русски плохо говорит, украинского украинский абсолютно не знает. Не разъясняет суть всего. И после этого, не давая даже что-либо делать, не давая семье Шахназару, в том числе трем, троим детям, детям, из двое, которые были несовершеннолетние, их забирает Ахунду, по распоряжению Ахунду, и вывозит за пределы Киевской области. Он с первого дня, когда пришел к этому бизнесу, поставил себе целью любым средством забрать законные и крови заработанные деньги, крови заработанные имущества Шахназаровой. Вопреки нормам Конституции, вопреки нормам Гражданского процессуального кодекса, нам отказывали даже принять наши вот такие позывные заявы в Абуховском районном суде. Мы опять-таки же подали эти же документы, заявления непосредственно Киевское городское управление МВС Украины. И в отношении Ахунда было возбуждено уголовное дело, все-таки же по статье 190, части 4 Уголовного кодекса Украины. Ахунду был задержан правоохранительными органами и находился под следствием. Голова Шевченковского районного суда досрочно вышла на работу. Отрегулировав этот вопрос, Ахундов был освобожден не только из-под стражей, и постановление о возбуждении уголовного дела в отношении Ахундова, она была отменена Шевченковским районным судом. И практически на подание прокурора в апелляционный суд, апелляционный суд города Киева продублировав продублировал решение Шевченковского районного суда, оставил ее в силе, чтобы после, после этого мы вынуждены были обратиться в Верховный суд Украины. Верховный суд Украины внимательно изучил это дело. Коллега Верховного суда 2 февраля 2010 года вынесла ухвалу, в котором отменила как постановление Шевченковского районного суда про э, скасывание постановы про порушение криминальной справы, так и ухвалу Киевского городского суда, считая, что его незаконными. И в этом э, ухвале Верховного суда э, прямо указывается на то, что есть достаточные данные о том, что Ахунду совершил действительно преступление, предусмотренное статьей 190 90 Уголовного кодекса Украины. Кроме того, там же указывается, что Ахунду неправомерно получил Державный акт незаконно получил в тот период времени, когда земля 0,8 гектара находилась в аренде у Шахназаровой. За 20 дней до принудительного ее подписания отказа, за 20 дней, 28 июля она написала при нотариусе эти бумаги не читая не давая ей читать она даже не знала что там потому что на украинском языке было написано а 12 июля 2008 года Ахунду уже имел на руках я продемонстрировал вам державный акт считаю что в данной ситуации данной ситуации весь бизнес который находится сейчас в ресторане Бакинский Бульвар он должен быть по справедливости и по закону распределен таким образом что вся Инфраструктура и земля, которая находится на 0,8 гектаров, она должна по закону и по справедливости перейти в владение Рустамова. То, что сегодня они по решению суда пришли на этот на свой законный участок земли и там распоряжаются, я считаю, что это правильный.